4 года прожил в Китае. Вот что я понял. Культурные особенности китайцев китаец заплатит в ресторане. В итоге при открытии фирмы у нас на руках получается оплаченный бухгалтер, оплаченный офис, лицензия, китайская религия. Это деньги. Никому не отдавай свои деньги. Варианты по открытию компании в Китае. Можно, собственно, там себя трудоустроить. Получить визу в собственной компании. Хочу поделиться своими мыслями. Все, что было в Китае. Мы, Дмитроль, активно путешествовали, жили в разных частях Китая, в разных провинциях, в разных городах, и в больших, и в маленьких. Дважды пересекли Китай по-честному вдоль и поперек. Есть одно видео у нас на канале, где мы рассказываем о нашем первом велопутешествии в Китай. За 10 минут, 1 год жизни. Очень рекомендую посмотреть. И сейчас я хочу рассказать о том, как мы выжили в Китае. Можно так говорить? Ну, мы попробуем. За китайским чаем. Мы очень полюбили китайский чай еще с первого раза, а во второй раз так вообще получилось очень здорово. Мы к нашей удаче пожили на чайной фабрике, на пуэрной. Очень много поездили по провинции Юньнань, пожили в чайной деревне с местными, пособирали чай. Об этом тоже будет видео. Мы очень любим чай и, в общем-то, тоже мы. Давайте присоединяйся, зритель. Присоединяйся. Можно пить. Почему мы поехали? Планы на работу, на бизнес. Да или что? Открыли компанию. Про открыли компанию как раз, может быть, об этом сейчас и стоит поговорить. Это многим как раз сейчас и более всего и интересно. Давайте так. Сразу обозначу сложности на пути. Сложность у нас очень важная визовая, которая, в общем-то, решается оформлением бизнес-визы на долгое время, приездом туда и потом или продлением, или переделыванием ее, что очень непростой трюк, и, наверное, рекомендовать его незачем. Вот на данный момент, когда все границы открыты и нету ковидных ограничений, лучше всего я бы рекомендовал именно нахождение по бизнес-визе. Ни в коем случае не рекомендовал бы по рабочей визе на китайца оформленной. Это приведет потом к очень неудобным зависимостям от того человека, который вам ее оформит. Я отдельный ролик сделаю, как мы вынимали деньги из китайцев и документы. Взаимосвязано это вот как раз со сделанной визой. И китайцы, они другие. То есть вот есть большой интересный нюанс, это культурная особенность. И нам, с нашим русским майндсетом, образ мышления. Образ мысли, да. Так вот у китайцев он принципиально другой, и в этом основная и сложность, и интересность. Но больше сложность. Именно потому, что мы очень в разных местах с ними. Культурно. Вроде бы все подходы... Руки, ноги, уши. Руки, ноги, уши, все вроде так. Голова, все, ходят они так же. Говорят, кушают вроде так же. Нет, кушают не так. Первый шок, который в Китае случится, побывать в компании кушающих китайцев. И тут сейчас не речь про острую еду, которая сама по себе вынимает мозг, и к ней перенастроиться и найти удобоваримую пищу в Китае – это тоже приключение, которую можно есть как-то длительно, долго. Отличную от пельменей, потому что пельмени вскоре надоедают, и начинаются поиски, от чего же из китайского еще я могу съесть. Это приключение. Так вот, культурные особенности китайцев, они очень сильно отличаются по сознанию. У них есть важные нюансы, как хранить лицо и, собственно, подавать лицо. Первую неделю китаец будет из кожи вон лезть, стараться быть такой молодец. Из этого вытекает сразу несколько прелестей для вас, как для гостя. Первый вечер китаец заплатит в ресторане. Он позвал, он всегда это сделает. И он жутко оскорбится, всерьез оскорбится, если
попытаться предложить ему деньги, если попытаться ему... То есть в первый день заплатит в ресторане. Он прям, ну как девушку тебя обхаживает, старается, очень старается понравиться. И это правило. Его много раз пытал. Я делал ошибки, я пробовал с китайцами по-разному взаимодействовать, по-разному. Единственный нормальный ход, который может привести к какому-то хорошему результату с китайцем, согласиться пойти с ним поесть в первый день и дать ему заплатить. Это ритуал, который нарушать просто ему нельзя. Ему будет от этого дискомфорт. Он будет стараться не ставить под вопрос чье-либо другое лицо. Да, нет, он найдет аргументы, он эти все сохранит до того момента, когда будет искать повод взять себе больше денег, дать тебе меньше. Есть очень интересная черта. Китайский бог – это деньги. Китайская религия – это деньги. Они поклоняются деньгам. Соответственно, он за деньги много на что может, извините, наплевать. Но нет, не так, нет. У них есть присказка, что можешь обмануть – обмани. Или никому не отдавай свои деньги. Никому не отдавай свои деньги. Это один из главных принципов их жизни. Никому не отдавай свои деньги. Именно поэтому особое наслаждение эти деньги все-таки заполучить, когда ты у китайца их есть очень много историй, и не только у меня, не только у нас. Я сделаю отдельное видео о том, как мы вынимали из китайцев деньги и документы. Есть даже видео документированное с вызовом полиции. Интересно будет. Вот, на самом деле это боль многих иностранцев, кто побывал в Китае. Многих иностранцев кинули китайцы на деньги. Но да, хочу соптимистировать тут сейчас. Выход есть. Можно привыкнуть никогда не отдавать им свои деньги. Они к этой мысли готовы. Вот. Самая большая для них интерес в вас, то, что лаовай, как они нас называют, на английский это прямой перевод, они на публичных зданиях федеральных они пишут прям alien, чужой, чужак, пришелец. И главная особенность лаовая этого в том, что он тут ничего не знает. Ну, из этого все сложности и вытекают. Мы не знаем, как там у них принято. И это не только с китайцами работает, это работает во всех странах мира, где мы были. Это во всех странах работает таким образом. Но в Китае это работает значительно выраженней, контрастней, так гипертрофированно, заметно. Они точно знают, что ты ничего тут не знаешь, но из этого есть огромный плюс. Тебе все можно. Они знают, что ты ничего не знаешь, поэтому ты можешь нарушать и делать вообще немыслимое. Всем остальным это значит потеря лица, а ты лаовай, что с тебя взять? Даже хихикать над тобой нервно не получается. То есть они становятся в ступор, когда слышат громкую речь, вдруг ни с того ни с сего, ты начинаешь интенсивно громко говорить, по-нашему звереть. То есть они становятся на ручник, у них так нельзя, ты типа потерял лицо, а ты нет. А у них зашкалил адреналин. У них зашкалил адреналин, но если у нас адреналин с бей и беги, бей или беги работает по принципу, то у них адреналин работает по принципу и он замер. И да, он под этим адреналином, китайцы многие тонут, они парализованы, они стоят как окаменелые, и он не может пошевелить. И в итоге очень много, я в окно видел с нашего 44-го этажа, где мы жили, картонка, как мы ее называем, человек утонул, упал в канал, просто сидел, облокотился на заборчик, и туда не удержал равновесие, упал и парализованный утонул, захлебнулся, его потом вынимали спасатели. То есть нету даже этого инстинкта самосохранения, по-другому работает. Но это к слову, что законы физики по-другому работают. Вот. В общем-то, какие у нас варианты по открытию компании в Китае? Сейчас есть такая возможность, как приехав туда по бизнес-визе. Давайте так. Бизнес-виза подразумевает
приглашение от китайца, которое можно или Добыть? добыть, или, всерьез, чтобы китаец пригласил. Вот. Мысль, собственно, какая? То есть вариантов на самом деле не так уж и много. Самый простой вариант: мы находим посредника, китайца, который помогает открыть фирмы, бизнес которого напрямую открыть фирму. Такие люди есть. Я, в общем-то, могу поделиться контактом. Или они находятся в Вичате, это надо делать в конкретном городе. То есть название фирмы очень сильно привязано к... Содержит название города. Содержит название города. То есть, чтобы открыть фирму, надо находиться в Китае, в конкретном месте. Надо для этого иметь прописку, надо для этого иметь длительную визу, телефон китайский, сим-карту китайскую я имею в виду. Надо для этого иметь банковский счет. Банковский счет на этой стадии пока еще не сильно нужен, но, в принципе, чтобы хоть какие-то взаимодействия делать в Китае, надо открывать банковскую карту. Это отдельный вопрос, целое приключение. Решение каждого вопроса, на самом деле, это такое приключение. Может занять нормально эмоций, очень много может занять сил или денег. В большинстве случаев и того, и другого. Так случилось, что китайцы не отзывчивые, так чтобы, как мы, русские, рубаха-парень взял и помог. Бесплатно там ты попросил своего друга китайца: помоги мне решить вопрос. Он включит такую дуру, он начнет тебя спрашивать что угодно. А почему тебе это надо? А как ты к этому пришел? Но суть в том, что он приложит огромные усилия, чтобы с этого съехать. Они не делают ничего за просто так. Единственное, что может быть, если это первое с ним знакомство. И он каким-то образом заинтересован в том, чтобы понравиться тебе. В первый день можно просить практически все, что угодно. Прям как у золотой рыбки. И будут давать. И этот первый момент, он растянут иногда на 3 дня, иногда на неделю, а потом все обрывается, и человек перестает с тобой здороваться. То есть ты с ним работаешь напрямую, он тебя видит каждый день, но проходит мимо такой, и только когда ему что-то от тебя надо, он такой: «Хай». И вот, если человек тебе хай, значит, ему что-то из-под тебя прям, очень надо. То есть, и сейчас он будет тебя нагружать работой, какими-то заданиями. Так вот, фирма. Находим китайского посредника, который помогает открыть фирму, бизнес которого — это юрист, китаец, у которого есть свой офис, который на первой консультации тебе так пространным языком рассказывает, что да, нам нужны документы, нам нужен устав, нам нужна деятельность организации, которая будет. Он за свою комиссию расскажет, что он будет делать, он поможет открыть юридический счет в банке, на юрлицо. Он поможет сделать лицензию, открыть, поможет заполнить. Чисто теоретически это все можно сделать самому. Все упирается в том, что надо заполнить анкету на китайском сайте, на китайском языке. То есть это правительственный сайт. Надо заполнить анкету. И при этом анкета такая, что, в тот момент, когда мы это делали, анкета такая, что если ты делаешь какую-то одну мелкую ошибку, приходится ждать 2 недели до того, как система скажет «отказано», потому что тут ошибка. И это она делает через 2 недели. Бюрократическая система, не бюрократическая, то есть она, просто это документооборот, народу много, надо, чтобы проверил живой человек, который скажет, что, вот тут запятая пропущена, переделать. Сделать это, в общем-то, можно 3-го с 5-го раза, можно, в общем-то, и самому. Проблема не стоит, если есть спортивный интерес сэкономить. Но это на самом деле съест очень много нервов. Китаец, как правило, возьмет за это, они так любят в американских деньгах, хотя выставляют счет в своих, но это будет $1000. За процедура открытия фирмы. Этот посредник поможет найти офис. У него, как правило, есть офис он предложит: нам нужен юридический адрес, и юридический адрес в Китае очень критичен. Это должен быть в
том же городе, где ты прописан, где ты открываешь фирму и где собираешься платить налоги. Про налоговую это отдельно. Это потом надо будет еще привязать свою лицензию к налоговой. Тоже вместе с посредником, с агентом пойти в налоговую, да, и с бухгалтером. То есть юрадрес, бухгалтер, офис, свой физический адрес. По офису есть варианты. Офис может быть или личный, что очень дорого и на первом порах вообще ни к чему, или так называемый shared, совместный офис, который делишь с многими иностранцами. Это здание этого федерального китайского правительства, которое занимается делами иностранцев и развитием бизнеса. У них есть специальное здание офисное, которое они выделяют под офисы иностранных компаний. То есть им очень самим надо следить за тобой. То есть они хотят, чтобы ты платил налоги, хотят, чтобы ты был под контролем. Плюс есть главный еще им интерес. Им надо закрывать свои какие-то проекты. То есть иногда надо изображать активность белых, активность иностранцев, ну там сейчас и черных африканцев много. У китайцев очень здорово развит, будем говорить, да, расизм. По цвету кожи они друг друга дискриминируют. И у меня были случаи, я помощницей со своей, она прям рассказывала свою историю, что у нее смуглая очень, самая смуглая кожа в классе, и ее все время, будем говорить, чморили одноклассники. Она была самая недостаточная, там самая такая, не котировалась. Так вот, за белых, черных. С агентом идем. Он хочет предоплату, и с ним идем, подписываем договор на офис, варианты или коворкинг, это слово называется, или отдельный свой офис за сильно дорого. Он рекомендует бухгалтера или находишь своего, приезжаешь со своим. Бухгалтер должен знать китайский, обязательно китайский, то есть бухгалтерия, вся отчетность на китайском. Именно потому же, что и агент нужен китаец, который умеет говорить на каком-то третьем языке, на котором ты будешь с ним контактировать. На английском, на русском, whatever. Ты не сказал про договор аренды собственного жилья. На основании этого договора аренды легко можно оформить прописку. По-нашему это наша временная регистрация. Штамп в паспорте, где ты прописан. Он дается на отдельной бумаге в Китае. Чтобы его получить, нужно, чтобы человек, который предлагает тебе жилье, был авторизован принять иностранца, был или отелем, или это большая квартирный дом, которому тоже разрешено селить иностранцев. Не во все районы можно поселиться иностранцу. Чтобы получить прописку, нужно подтвердить легальность своего пребывания в Китае, нужно предъявить свою длительную визу и договор аренды с квартирой с арендодателем на какое-то длительное время. То есть он гарантирует, что ты тут надолго. Как правило, это полгода, в большинстве случаев год. Мы нашли здесь здание, в котором мы платили помесячно. Это огромное офисное здание, которое и офисы нам на каких-то первых этажах, и квартиры. Кто-то длительно живет. В общем-то, можно было бы и офис там образовать. Единственное, что дороже значительно получится. И сейчас, уже имея эту компанию открытую там, можно, собственно, там себя трудоустроить как работника. И открывается перспектива легализоваться, получить длительную визу на себя же самого. Это, наверное, самый превосходный ход, который может случиться, если все срастется. Есть нюанс по поводу офиса. В офисе надо присутствовать довольно часто. Да, проверки, то есть все, что китайское правительство просит от тебя как иностранца, как от бизнесмена, оно действительно проверяет. И так как народу в Китае много, есть специально закрепленные люди, которые ходят и знают, где ты. То есть в офисе, если ты заявил, что ты снял офис, в офис регулярно может прийти проверка. Это может быть проверка из трудового бюро, может быть из миграционного бюро, может быть из бизнес-бюро. Плюс периодически китайцы устраивают какие-то массовые фестивали типа выставок, и
куда, что называется, надо ходить. Нельзя не ходить, давайте так. То есть надо регулярно светить лицом, появляться на людях, появляться на фотографиях. Кто-то там закрывает какие-то бюджеты на этом, кто-то делает отчеты. Надо закрывать отчетность, что дело идет. Что это не просто так, там, люди, которые получили визу и делают, что хотят, нелегалят, там, занимаются другой деятельностью. Это люди, которые работают и приносят пользу тому, кто это разрешил, лицензию выдал. В итоге при открытии фирмы у нас на руках получается оплаченный бухгалтер, оплаченный офис, лицензия. Их две на самом деле. Одна маленькая, которую можно носить с собой для 4 формата, и большая, которую можно в рамку повесить себе на стену в офис, чтобы все видели, что ты по-честному трудишься. Вот. Очень важно заниматься той деятельностью, которую ты написал в сфере деятельности. Проверки действительно ходят, они действительно проверяют. А что, чай не пьешь? Налил уже, остыл. Давай еще раз налью. Это, в принципе, вся процедура занимает довольно долго. Там в течение пары месяцев это все происходит. Сначала надо подать заявку с агентом на регистрацию компании. Придет ответ, что они не возражают, давай дополнительные документы. Это, как правило, там дней 10 рабочих на это нужно. А там часто получаются то праздники национальные, то выходные, то просто агент заболел, забил, забухал, что-то отвлекся. Времени побольше надо закладываться. Но тут главное, что агент заинтересован, он старается это ускорить. Да, у него есть тариф срочный, но он, в принципе, заинтересован, он не заинтересован тянуть, он знает, что ты иностранец, и тебя в любой момент могут возникнуть обстоятельства, и ты переедешь, уедешь совсем. Имеет смысл вторую часть денег отдавать после завершения работ, тогда он будет. Но это, в принципе, закон бизнеса с китайцами. Сразу все деньги не отдавать. Предоплата половина, вторая половина после окончательного выполнения работы. Они будут придумывать предлоги, просить их вперед. Как только отдашь вперед, мотивация у него пропадает, он забывает, кто ты такой. И об этом тебе всерьез говорит. Я тебе не помню, кто ты такой. И приходится искать дополнительные аргументы. Первое очень важное слово, которое я в Китае выучил, это рычаг. Leverage. Я этого слова, и я уверен, что многие из вас его в английском никто не знает. А вот в китайском это есть у тебя рычаг, чтобы я сделал что-то для тебя? Если есть, ты молодец, ты на коне, ты сверху. Пожалуйста, поскакали. Нет рычага? Ха-ха-ха, Тимбудон. Отдельное слово про него, это про культурные особенности. Про Тимбудон отдельно расскажу. Это вообще божественный съезд чего угодно, куда угодно, когда угодно. Волшебное заклинание. Да, волшебное заклинание, причем в Китае его все понимают. Если в какой-то момент ты достаешь, если тебе совсем нечего крыть, ты достаешь Тимбудон. Это козырь, который перебивает все, кто первый его выложил. Это не было бы так смешно, если бы не было так грустно. Это главное, что разбивает порывы многих иностранцев в Китае. Дополнительное требование при открытии компании: нужен представитель, дополнительное физическое лицо, может быть поручитель. Русский, да, поручитель. От него нужен номер телефона и паспорт. Там варианты открытия компании. То есть это самый, на мой взгляд, самый бесплатный, самый дешевый, самый это. Там есть варианты с заявлением, с инвестицией. А вот эта опция появилась, она появилась совсем недавно. Раньше иностранцам этого нельзя было делать. Раньше целое приключение было открыть сим-карту или банковскую карту просто, которая занимала там неделю. Как раньше. Как раньше, да. Смотря где. Да, смотря где. В больших городах все происходит, изменения происходят быстро. А мы были в передовом городе, это мегаполис, передовой, двигающий экономику. Один из крупнейших портов после Шанхая и Гуанчжоу. Передовые мысли, все у них применялось. Только в этом городе были мопеды на прокат. Во всех остальных городах не было. Даже в Ханчжоу, который столица провинции этих мопедов в прокат не было. А тут были передовые инновации, уже тут обкатывались. Будет город поменьше,
будет все сильно тяжелее по причине неповоротливости или незнания, что делать с иностранцем. То есть открыть компанию проще всего в первые города, они прям так и называют. Города первого круга. Они федеральную подчиненность имеют. Раньше совсем нельзя было открыть компанию иностранцу со стопроцентным уставным капиталом иностранным. Нужен был китаец, и вот в течение времени, пока мы жили в Китае, это правило изменилось, и мы смогли открыть компанию. Да, мы приехали, этого было нельзя, была прям большущая проблема, и в какой-то момент стало можно. В Китае все очень быстро меняется. И вот почему нам не удалось получить визу в собственной компании, это была забавная история. Да, там на самом деле большущая история получилась, громкая на весь Китай. В 3 словах: иностранец, афроамериканец, убил китаянку местную. Деньги не поделили, или она его шантажировала, или какая разница. Но суть в том, что на поводок взялись все иностранцы и стали искать поводы их просто выгнать. Об этом написали в газетах, это громкая новость, у них убийство редкая штука. Все стали смотреть, что иностранцы — это опасность. Нам пришлось уехать из города. В визах стали отказывать. В визах стали отказывать, да. Заявление мы отдали на визу, все шло гладко и все выглядело все. Мы пришли забирать, и я вижу, как передо мной людям штамп, паспорт ставят, выехать из страны срочно. До такой степени, казалось бы, до маразма дошло, но иностранцев начали прямо гнать кнутом из города, из этого. И мы решили в тот день не получать документы, пришли через неделю. Думали, что успокоится. Нет, не успокоилась, стало еще хуже. В итоге мы решили документы не подавать, чтобы не получить штамп срочно на выезд. Что мы подозреваем теперь всех иностранцев в этом городе. На самом деле в этом есть некая доля смысла. Иностранцев в Китае немного. И так или иначе ты там чувствуешь себя одинок, и так или иначе ты с ним общался. И китайские власти об этом знают. Не так много в этом городе иностранцев, и ты с ним пересекался. Значит, ты можешь быть соучастником, подозрителен. То есть смысл в этом есть. Да, в общем-то, собрали вещи и переехали в далекую, другую провинцию. Компанию потом эту надо было обязательно закрыть, чтобы продолжить легально. И не закрывать нельзя. Долги копятся, там штрафы вешают. Это уже достаточная причина, чтобы отказать тебе в продлении следующей визы, в получении следующей визы. Сейчас все уже стало онлайн, и вся информация на тебя копится. Первый раз мы были в Китае, там бумажечки переносили в 2011 году. У вас все получится. Пробуйте. Если я что-то забыл, вы пишите в комментариях. Если у вас возникают какие-то еще вопросы, я в следующем видео про Китай обязательно расскажу, добавлю. Жизнь была насыщенная, глубокая, всего пересказать за одно видео тяжело. Буду делать следующее видео еще о культурной разнице, о том, что есть хорошего в Китае, о том, что там еще есть неудобного, сложного, о том, как пережать сложности, находясь в Китае. Есть одно видео у нас на канале, где мы рассказываем о нашем первом велопутешествии в Китай. За 10 минут, 1 год жизни. Очень рекомендую посмотреть. Подписывайтесь, оставайтесь с нами. Хорошего дня!